появилась такая идея, да, розовая. Планшет готов, он белый ждет. Инструменты всякие. Ты начинаешь так уходить в себя, исчезает, да, окружающее пространство, остается только белый прямоугольник. Он у тебя просто действует как космос. И ты понимаешь, что сейчас, как грешный человек, этот абсолют, да, эту стерильность нарушишь. Но если ты нарушишь желанием сделать добро, чудо, ты не бойся нарушать. Ты начинай. Пришел и начал там что-то крутить. Крутил. Потом пришел на следующий день. Не, ушел довольный. А пришел на следующий день, послушал опять. Боже мой, опять начал крутить. Опять ушел довольный. Именно в процессе игры рождается что-то. Изначально очень сложно что-то придумать. Я себя заставляю, иногда сажусь, играю, только на какой-то там 10-й, 20-й попытке у меня что-то прикольно. Это на уровне чуда какого-то. Ты можешь целую ночь быть голодным, даже не заметить, потому что ты постоянно вау, какой звук, какой аккорд, там типа, какая партия. Правил к чуду вообще никаких нет. Никаких не может быть. На самом деле, мне кажется, каллиграфом, и дизайнером надо знать психологию. На дизайнере, например, лежит огромная вообще мощь Вселенной, когда в его работе должно воплотиться все, что там компания сделала. Шрифт – це така візуальна екологія, яка розказує, що це інша країна. Повертаю з тої абетки, от букву Ш, букву Т. От вона складна, от вона експериментальна, от вона якась не така, так в тому ж і справа. Робиться для того, щоб вона була не така. Почему-нибудь твоя душа лежит, в принципе, это и есть призвание, да? Их может быть несколько. Если будет в чем-то другом получаться, то я могу переключаться между призваниями. Есть еще какая-то иррациональная вещь, которая не дает мне не заниматься музыкой. Я не знаю, что это, но я не могу. Если я не занимаюсь музыкой, мне просто физически неприятно. Как-то не по себе. Что это, я это описать не могу. Да и не хочу. Классно, что оно есть. Для всех людей важен этап детства. Ну, вот этот момент, ты родился в семье, ты в определенном окружении, ты в определенном влиянии этого окружения. Как правило, это окружение любящее. И сам процесс создать именно начался с того, когда мама за руку отвела, тогда еще были дома пионеров, это было, наверное, лет 12, за руку отвела в Дом пионеров, в студию к художнику Николаю Яковлевичу, как сейчас помню. Это был январь, Дом пионеров не отапливался, вода замерзла в банке, чтобы работать акварелью. И поэтому я, пока наступила весна, рисовал карандашом. Но когда я рисовал карандашом, это была студия, тобто гипсы, гипсовые слепки. А когда потеплело, мы стали работать акварелью, и он нас начал вывозить к морю, я родился на берегу моря, то я понимаю, что на белом листе вдруг проявляется кусочек реальности. Я понимал, что происходит что-то, что держишь в руках в итоге с уважением, да, с определенной ценностью. Мама меня опекала так мощно, потому что она была конструктором, начальником конструкторского бюро завода машиностроительного. Она имела вот этот ген проектирования, дизайна, конструкции, логики. И она взяла толстый справочник учебных заведений и говорит, есть 3 варианта. Вот одно училище художественное, второе, а есть киевский знаменитый тогда художественный техникум с дизайнерским уклоном. И мы приняли решение, что я еду туда. И, конечно, приехав туда вот с такой минимальной подготовкой создания каких-то очень важных вещей для себя, и курсовые первые, и первые задания по дизайнерским упражнениям, все было для меня важно. Хотя мог увидеть и 3, но все равно это для меня было важно. Это я, это продукт. Я из маленького города, с Бобруйска, это в Беларуси. У меня студенческая такой молодости, как я вижу в фильмах или там где-то в комедиях каких-то, где она все прикольно, такой не было, потому что я пожертвовал этим всем. То есть у меня не было выпускного даже. Я на выпускном поехал, мне было 17 лет или 16,
16 или 17 лет, и я поехал, просто я пришел, взял диплом, и буквально через 2 часа все остались гулять, там что-то делать, у всех было там, потом по рассказам, ночь какая-то там где-то. У нас была группа, не помню, что это было, или фестиваль, или что, прямо в этот же день. Я понял, что мне не нужен выпускной, мне нужна музыка. В 14 лет у меня был старый ноутбук, мне привезли его с Америки. Если честно, у нас не продавались даже ноутбуки. У меня был диск, и там были аудиоредакторы, как сейчас помню, это был Adobe Audition, 2, может, 3, какой-то, ну, там, из ранних, да, Fruity Loops, Hip Hop EJ. Мне понравилось, конечно же, Fruity Loops название. И просто сам начал ковырять, и ковырял каждый день, каждую ночь. Просто меня не отлепить. У меня не было с кем посоветоваться, с кем пообщаться. Просто один. Ковырял где-то год, наковырял пару песен, сделал интро, короче, ну вот так начал. У меня не было такого, что я там, типа, точно знал, что надо пожертвовать всем временем. Такой красивой сказки я не расскажу, конечно. Но интуитивно я просто хотел все время отдать. В Нутеке я делал все музыкальные подклады, плейбеки, все биты, все, что касается музыкального продакшена. Это был мой первый опыт такой. Были на фестивале, там, не победили, но образно мы вдохновились очень сильно. К 20 я понял, что мое студенческое время ушло, а я его так и не провел. Но мне не печально, у меня свои были плейлисты такие, то есть мне прикольно. С детства тебя выделяют: ой, какие близняшечки хорошенькие. И ты так уже как бы привык к этому. Потом хочется и в других сферах выделяться, что ты не только хорошенький близнец, хочется в чем-то. Ну вот лично у меня не было состояние такой студенческой жизни, ну вот именно, да, увлечение какими-то дискотеками, тусовками на первом курсе. Мы пытались, конечно, себе доказать и другим, что мы не хуже киевских, не хуже всех остальных, потому что уровень у нас был, наверное, не самый лучший, когда мы поступали. И, в принципе, за первые полгода мы пробились и со своими 5 закончили. Хотелось максимально извлечь пользу, вот прям с первого занятия, первого предмета. Мы жили в общаге, ну хоть и вдвоем, но тоже было интересно. Ну, компании, где мы там на крышах пили вино, рассуждали о высоком, ходили на концерты вместе. Я бы молодость разделил на 2 части. Первая часть — это достуденческая, это училище музыкальное. Потому что я достаточно рано, у нас в Сербии тогда был такой период, когда уже в 14 лет мы начинали гулять, ходили с друзьями. Это подразумевало всегда гитару, это подразумевало очень много музыки, это подразумевало очень много книжек. Мы гонялись за каким-то эстетическим идеалом, и это было супер. Ну, когда вот в 16 лет в кафешке с 1 чашкой кофе, потому что у нас денег на больше не было, сидит вся компания и обсуждаем там точки зрения Германа Гессе или точки зрения Томаса Манна, хотя, скорее всего, тогда ничего не понимали, но нам так казалось, что мы все знаем, и это было прекрасно. Это первая часть. А вторая часть — это когда я уже переехал в Киев и конкретно начал учиться в музыкальной академии. Я приехал учиться на композиторский факультет. Туда не попадают люди, которым это не интересно. Ну, то есть туда не просто попасть, это надо постараться, это надо приложить усилия. Когда уже туда попадаешь, и еще попадаешь в очень классную академию, где классная команда педагогов, которые такое ощущение, что просто открывают голову и льют тебе туда знания, вот в огромных количествах, это впечатляет. Я сразу, конечно, нашел друзей, которые в академии учились в музыкальной Сербии, которые к этому моменту уже играли в сербском ресторане в Киеве. Тогда был сербский ресторан, который назывался 011 на Подоле. И вот я быстро туда попал, и это было так классно. Каждый вечер у меня была работа, были деньги, был ужин, вкусный ужин. Но через какое-то время я понимал, что это начинает давить. Что вот каждый вечер играть одно и то же.
это совсем не интересно, и что эти деньги, конечно, это деньги, но не все деньги стоит зарабатывать. Где примерно танковская битва? У нас есть звук вообще в кино? Да. Есть. Танковская битва. Танковская битва. Это 2.30. Открой видео, я сейчас тебе скажу точно. Там даже по реплике понятно. Да, вот оно здесь и начинается. Все. Потом появилась очень интересная работа. Представьте себе, пиратские фильмы, которые продавались на рынке в Сербии, их переводы делали в Киеве. Ну, то есть я получал кино, получал все реплики, и мне надо было субтитры набирать. Ну, то есть с английского переводить на сербский. И это оплачивалось очень хорошо. Но тогда мне папа дал прекрасный совет. Он сказал, что да, ты хорошо зарабатываешь, но ты же не хочешь быть переводчиком. А учись зарабатывать профессией. И учись работать не только для того, чтобы зарабатывать деньги, а учись работать так, чтобы тебе нравилось работать, и при этом ты умел этим зарабатывать на жизнь. И это, точно можно сказать, один из самых ценных советов, которые я получил в жизни. Вот знаешь, какая у меня есть сложная штука? Покажи. У меня есть сложная штука, вот эта, которая там в 9, в 8. Знаешь, с самого детства как-то жил в ожидании того, что наступит, вот сейчас я доучусь, школу закончу, и пойдет в универ. Вот эта жизнь пойдет. Потом я попал в университет, я учился и думал, сейчас я его наконец-то закончу, доделаю все это, сдам, и вот тогда понесется, жизнь пойдет. Вот так и прошли мои студенческие годы в ожидании. Я сейчас больше ощущаю себя на своем месте, чем тогда, чем раньше. Но у меня не было конкретного момента, чтобы я мог сказать, что теперь я посвящаю себе музыке. Наверное, это был момент, когда я просто взял и закончил действительно универ и переехал в Киев. Я пошел в университет на техническую специальность, и тогда тоже как хобби у меня была музыка. Но постепенно оно так переползло. Как-то так, само по себе. Классно, что я не учился этому в каком-то университете, училище, я не знаю. Просто потому, что тогда я бы совершенно по-другому к этому относился. У меня было неплохое музыкальное образование, но оно было классическое. Это была музыкальная школа по классу фортепиано, и там несколько классов музыкальной школы по классу гитары. Короче, я бы еще раз, наверное, пошел куда-то учиться, я об этом задумываюсь. Мне кажется, что человек должен учиться постоянно. Я бы поучился у какого-то преподавателя гармонии, поучился бы композиторским вещам. Скорее всего, мне было бы это полезно. Меня окружали ребята, с которыми я играл, музыкальная полтавская тусовка. Тут я старался вертеться в этих кругах. И отчасти, мне кажется, что из-за моей коммуникабельности так и получалось, что я постепенно обрастал контактами, связями. Ну и много посвящал музыке время, конечно же. Твое музыкальное произведение, твой трек, твой стих должен быть отображением того, что происходит у тебя внутри. И тогда это интересно. Ну я, кстати, написал, зацените строчку. Меня бесят все тексты, которые я пишу, изначально бесят. Вот, и я сильно раздражаюсь. Более того, я не считаю себя хорошим текстовиком, я не считаю себя хорошим лириком. Иногда мне удается добиться того, чего я хочу, но очень редко. Мне кажется, что я вот комфортнее всего себя чувствую именно на сцене с гитарой. Даже не без нее, а именно с гитарой на сцене, потому что на студии мне тоже комфортно, и в последнее время я научился это делать. Первые эмоции, какие-то эмоциональные свое состояние записывать. Потому что раньше, поскольку мы арендовали много там студий
помещений каких-то, то приходилось успевать все это за какие-то короткие промежутки времени, потому что я постоянно голен. Когда мы построили свою, хоть и маленькую студию, мы все эмоции сохраняем, и у нас это получается. Поэтому я уже начинаю привыкать к студийной работе, мне это действительно нравится. Я никогда не хотел быть сольным артистом, более того, я достаточно сильно завишу от команды. То есть я не одиночка ни в коем случае. Мне было бы очень сложно. Даже когда я играю один под гитару, просто какие-то там акустики, мне прям дискомфортно, потому что нет ребят рядом. Я скорее командный игрок, нежели сольный артист, это точно. Когда собираете группу, думайте не о том, кто какой музыкант, думайте о том, кто какой человек. Потому что если вам повезет и станете успешными, вы будете проводить очень много времени вместе. Допустим, группа Океан Ельзи, да, в туре, там за последних, я не знаю, 12 лет у нас примерно 100 концертов в год. Это значит, что примерно треть своей жизни мы проводим вместе. Атмосфера в коллективе. Наверное, это самое важное, что должно быть. Если есть какой-то деструктив, если есть какой-то раздражающий фактор, его немедленно нужно искоренить, иначе ничего хорошего из этого не выйдет. Я потерял многих музыкантов именно из-за этого. Большинство ребят, молодых особенно, очень молодых, которые собираются, до конца не понимают, для чего им это. Думают про заработок, постоянно думают про группу, про кайфануть, про все сразу. И это их вот так вот, особенно лидеров проектов, думают, как разорваться. Это ж надо и деньги заработать. А какая музыка в тренде сейчас? Ага, такая. Наверное, нам надо вот такую музыку, значит, делать. А пацаны стоят, чувак, это не трушно, блин, и это не трушно. Ага, это нормальный поиск, но мне кажется, его нужно на раннем этапе делать. Сразу или достаточно быстро надо определиться, хочет человек заниматься искусством или шоу-бизнесом. Если хочет заниматься шоу-бизнесом, если изначально это зарабатывать деньги, тогда вам не нужна группа, не нужна ничего. Тогда смотрите целевые аудитории, делайте какие-то, я не знаю, маркетинговые исследования и так далее, и попадайте в конкретную нишу, которая необходима, и зарабатывайте себе деньги. Ничего плохого в этом нету. Если это бизнес конкретный, с лучшим другом тяжелее будет, 100%. Потому что, это бизнес, это деньги, это много неловких моментов, которые иногда противоречат дружбе. Если человек хочет заниматься исключительно искусством, не готов идти ни на какие компромиссы, тоже надо понимать, что тогда, в свою очередь, может быть такое, что это не понравится многим людям, и что это не принесет человеку какие-то деньги. Если мы сейчас говорим про людей, которые остались сейчас, там, начиная от Баха и раньше, и так далее, эти люди занимались музыкой только потому, что они не могли этим не заниматься. Если вы можете не заниматься музыкой, не занимайтесь музыкой. Не потому, что это плохо, а потому, что музыкой надо заниматься только тогда, когда без нее не можешь. Прежде чем начинать заниматься музыкой сейчас, или писать картины, или снимать клипы, или фотографировать, я убежден, что нужно найти в себе силы постоянно учиться и развиваться. Подготавливать себя к новым возможностям. Этому нужно посвящать всю жизнь точно. Увлечение каллиграфией произошло с приходом Василия Яковлевича Чебаника. Когда он решил прийти к нам в Бойчука. До его появления мы шрифты учили по какой-то советской программе, в институте. Нам это не нравилось, потому что многие там каллиграфические шрифты мы рисовали. Не понимали вот эти все толщины, откуда они берутся, допустим.
уже познакомились ближе, уже стали переосиливать себя, подходить к Василию Яковлевичу, спрашивать совета даже. Ну, во-первых, Василий Чебаник нам привил любовь и понимание, что такое каллиграфия, зависимость линии от инструмента, и привил любовь к кириллице, кириллическим буквам. Народився я на Буковині. Це Чернівецька область, Хотинський район, знаменита Хотинська фортеця напроти Кам'янець-Подільський через Дністер. Батько столяр, і коваль, і дід у мене коваль був, і всі родичі ковалі. Перший, другий, третій і четвертий клас в одному приміщенні, бо дітей було мало, зібрано так якось. І дисципліна зразу була фантастична, така палична. Якщо не вивчив урок, то получаєш лінійкою. Директор школи був такий фашист, жорстокий був. І так іноді вчительки нема. Ну і діти прийшли всі в школу, і там бігають по партах, балиться, так відчиняються двері, і німа сцена. Він підходить, у нього такий канчук плетений з шкіри, б'є по голові, так аж туди за комірець, зразу такий шов. Потім, значить, наведе дисципліну, всі сіли, і він сідає там у куті, в цьому класі стояв рояль, сідає, грає на рояль, чи на скрипці грає, таким був Роман Пернеу, прізвище його було. Я вже сьогодні натягнув папір і розграфив. Висота 12. Якщо це квадрат, то 12 на 12, так 12 на 7,5. Знаючи з досвіду тих ескізів, яка буква має бути, я вже їх тут на кульмі роблю, тому що повинно вже бути ближче до трасування. Зробити фото і витрасувати, потім оцифрувати. Така буква О з цією крапкою я перше зустрів у Пересопницькій Ваделі. Це 16 сторіччя. Буква О майже у всіх алфавітах, вона таке коло і все. Це символ родючості. Скажімо, без цього це яйце з одним білком. А це з жовтком. Значить, з жовтком є життя там. Це вже закладено на народження щось. А без цього пусто. Ну, закінчив я ці 10 класів. Спочатку десь, по-моєму, після 7-го я хотів поступати в Одеське художнє училище. Бо рисував з дитинства, причому рисував на книжках по тексту. Там у діда були якісь книжки в цьому сундуку на горищі. Ходив там, тягав ті книжки і по тексту рисував. Находжу ці графеми просто на тому матеріалі, який під руку попадає. Оце газета. Але потім щось придумав. Думаю, училище там, по-моєму, 4 чи 5 років, а потім, та я зразу в інститут буду поступати. Подав в Київ художній інститут документи. Мені нічого не відповідають. Я посилаю сюди телеграму, щоб мені вислали документи. Ну, поки начухались, там, поки пошта прийшла, а вже всі екзамени там закінчуються, вже нікуди не приймаються. І там сусід каже, знаєш що, в Чернівцях є такий культосвітній технікум. Я пішов туди, мене прийняли на 3-й курс, я повчився, в мене там були всі 5. Вже я не подавав Київ, я поїхав у Харків. По живопису отримав 2. Бо то перший раз в житті маслом з натури оголену фігуру. А по рисунку там але позитивні були оцінки. Абітурієнтів помістили, бо одна якась була така величезна аудиторія, там прямо чоловік 20 ми ночували. І один там каже, слухай, ти їжджай в Київ, там є художня школа. Якщо тебе приймуть 7-й клас, то ти там підскакуй від радості. Я прийшов до директора
А це секретарша сидить, каже, ну, давайте роботи ваші там. Він вийшов і каже, ну, покажи, що там. Я йому став розказувати цю історію. Він подивився. Так, рисунки є. А живопис є у вас? І я кажу, ну що робити, думаю, якби був живопис. Каже, та в мене там на вокзалі в цьому чемодані, а принеси. І я, значить, ходив там. І тут ще поступали хлопці, які були в Харкові, приїхали сюди, весь тут здавати документи. Побіг до них, кажу, дайте мені хоч пару етюдів. Там один, значить, такий горбатенький хлопець, каже, там ми ж туди ходили, він ж побачить і знає. Вони ж пам'ять хороша, да, знає, що чужі роботи. Я ходив, то вже кінець дня, я пішов, тут думаю, будь-небудь. Прийшов, а секретарша каже, а все, вже робочий день закінчився. Я кажу, так мені ввечері ж поїзд, я їду. Каже, постукайте туди, в двері. Він виходить. Ну що, каже секретарша, запишіть його в 11 клас. Не питай, ні живопис, і все. Я кажу секретарші, дайте мені якийсь папірець, бо я сам не вірющий, і потім вдома мені треба показати. Вона мені написала з писочкою. Я побіг скоріше, щоб не передумали. Кожен раз, коли я починаю новий якийсь варіант абетки, то я його починаю з центру, у якому розміщую букву «шта». Ще. Тому що це малий герб, практично схема малого гербу України, і вона в мене є центром, і я її вже навколо будую ці. Якось так трапило, що я отримав п'ятірки по рисунку, і по живопису в мене була перша п'ятірка в класі. А там такі художники, хороші живописці, і вони ж вчились з 5 класу. І я поперся на живописний факультет. Замакетирувалися в голові. І, звісно, я не пройшов по конкурсу. А потім в армію забрали. Я 3 месяца подержал в руках автомат, вот, где готовят солдата. 2 раза стрельнул, там, побегал кроссы по 10 километров по морозу в Тульской губернии. А потом остальные 2 года я не выпускал из рук кисточки и пера каллиграфического, работая просто полковым художником. 3 роки тоді треба було служити. Я ще попав в авіаційну школу. Ще рік думаю, боже, так от набридло вчитися, і тут ще раз у школу. Але більшість я в штабі рисував, і там схеми ці всякі авіаційні. Командир батареи или прапорщик вызывали и говорили, завтра идешь в наряд. А я стою перед ними, без ремня, погон оторван один. Я возвращаюсь к себе в мастерскую и докладываю своему художественному начальству. Товарищ капитан, меня собираются завтра поставить в наряд. Он говорит, не бери дурного в голову. Нам к 9 мая нужно закончить 2 громадных панно, которые будут висеть на центральной улице города. Я понял. Решите идти продолжать работать? Иди, рисуй дальше. И, естественно, они звонили ко мне в батарею, быстренько всех успокаивали и просили впредь больше не трогать рядового Микулу. Ну, пожалуйста, не трогайте. От, а в армії я рисував весь час. Рисував, у мене ціла серія, десь у мене ці рисунки є. И 2 года с плакатным пером и кистью, работая в разных материалах, мозаика, аппликация, коллажи, нитрокраска, лаки. Конечно, я приехал в Киев. Это приехал уже мастер, не художник. Приехал не художник, мастер-ремесленник. Ремесленник, который не боится никаких технологий, владеет всеми инструментами, но зерно тайны, большой, да, тайны большого искусства, идет речь о дизайне. Этого зерна я тогда не имел. Я получил его позже, уже в художественном институте. Приїхав я і здав екзамени. Прийняли. В інститут тоді, художній інститут був. Перші ці 3, 3, 4 курс я сидів до 2-3 годин ночі. Читав, вчився. Я вийшов у відмінники. Потім мене зразу після захисту
цю мою роботу Леся Українка, кам'яний господар, взяли в друк. Це була перший раз таке, що студентську роботу в Дніпро, таке видавництво. А мене залишили викладати. Сейчас мы в мастерской, и я по возрасту уже таков, что я делаю сейчас не то, что мне заказывают, чтобы выжить. Я делаю сейчас то, что я хочу. И я наконец-то дожил до того, о чем мечтал 15 лет. Всю жизнь я работал на клиента, потому что специализация такова. И так длилось до, по-моему, 50 лет. Сейчас мне 60, а до 50 лет я работал на клиента и преподавал. Все время меня мучила мысль, что только на 1% из 100, из 100 моей удачи в профессии, что нет, надо было идти в художественное училище и быть живописцем. Я тогда даже не думал, что я буду преподавателем с 30-летним стажем. Но очень глубоко, в тайне, там ночью или где-то на отдыхе, где уже не нужно было делать прикладного искусства, как здорово краски, как здорово писать, какова природа, каков мир. Море, горы, лето, цветы, зелень. Говорили о том, что бери цветные карандаши, бери акварель, бери масляные краски и делай вот эту красоту, передавай вот эту красоту. То есть это идет вот от того детства, от той юности, вот та печаль, да, вот та жажда к живописи. Но когда наконец-то все клиенты закончились, вернее, я их всех клиентов закончил, я прервал отношения с деловым дизайном, то я хочу делать не реалистические живописные повторы или какие-то впечатления от окружающего мира, а имея вот этот большой багаж ремесла, создавать вещи, которые не есть реальностью, ну буквально реальностью за окном. Плюс увлечение каллиграфией, вот этой вот пластикой движения. Поэтому хореография, балет – это очень красиво, но оно остается только в зрительной памяти. А когда какое-то балетное движение, но рукой, хореографическое движение рукой, ты это делаешь с инструментом, ну, раз и застывает на бумаге. Это сухие лепестки, потому что я на даче имею много цветов, и эти лепестки, когда засыхают, они становятся каким-то вторым миром, второй жизнью живой природы. Совмещается проектная во мне среда, да, или стержень. Я 40 лет этим занимался. И вот та вот жажда к живописи, к красоте, к природе, но перефразирована формально, да, совершенно в иную действительность. Эксперименты — это единственные шаги, которые мы можем делать дальше. Допустим, Джон Кейдж написал произведение 4 минуты 33 секунды тишины. Вот это эксперимент. Написать произведение, которое состоит из одних пауз, из 3 частей. Нету ни единого звука. То есть пользуется тишиной как выразительным средством. Вот когда человек понимает, что есть такие вот эксперименты, концептуальные, глубокие и так далее, то после этого как-то так глубоко экспериментировать не особо имеет смысла. Но я стараюсь часто, когда продюсирую
экспериментировать, делать что-то, чего я не делал раньше, поставить какой-то микрофон по-другому, использовать диктофон, игрушечный микрофон, игрушечные инструменты. Нужно экспериментировать стилистически. Главное не бояться. Обратите внимание. У первых 3 скрипок есть 2 партии. То есть сначала пишем одну там, где восьмые, а потом будем писать там, где секунды играют. Мы гитару прописывали через комбик. А давай-ка мы синт в педалборд и в комбик. И микрофоном снимем синт. Мы просто попробуем. Попробовали. Офигели. Применяем часто. Очень круто звучит. Поэтому если время от времени что-то делать по-разному, иногда против своей собственной системы двигаться, мне кажется, это тебя немного подстегивает, развивает. Как, не знаю, какая-то гимнастика. Но понимаете, кардиохирургу тяжело экспериментировать, потому что последствия его неудачного эксперимента могут быть фатальными. Последствия неудачного эксперимента музыканта могут быть просто, песня не получилась, и все. Но зато человек прошел через еще один опыт. У меня все, что мне нужно от эффектов, оно у меня прописано. То есть я это все сделал. Все нарисовано, все красиво очень. То, что мне нужно от эффектов. Но я думал просто еще попросить их там 10 минут поиграть еще 2-3 вида эффектов. Просто им рассказать, там, вот, вы играете кластер. Вот кластер, типа на тремоло. Поиграли, крещендо, диминуэндо, несколько раз разные длины есть. Второе играем там глиссандо на флажолетах. Полетели чуть-чуть, убрали. Я это разберу с ними. Люди должны меняться инструментами на репетициях. Гитарист может играть на бас-гитаре, басист может играть на гитаре. Они оба могут так или иначе играть на клавишных. Все могут петь. Абсолютно каждый человек в мире может петь. Давно там в первобытных объединениях человеческих музыка была просто составляющая часть жизни. Все пели и не думали, что это что-то особенное. Не существовало такое понятие, как концерт. И это было прекрасно. Еще разочек. Это колени тоже чуть-чуть, просто чтобы оно точнее. Пишем. Прекрасно. Вся мировая история, и литература тоже, любая область науки, она состоит из имен. Эти имена как раз это людей, которые максимально усердно трудились. И я понимаю, что никто особо не любит работать. Также есть какие-то приступы, когда руки опускаются, или лень, или еще куча забот и бытовухи. Но в итоге надо себя всегда держать в форме и работать, максимально работать. Я ходил, думал, работал с одним человеком, работал с другим, все время что-то делал. И, понимаете, музыкальный мир Киева, он не такой большой. Сколько людей в Киеве занимается музыкой? 5000 человек, условно говоря, да? То есть там рукопожатие — это 2 рукопожатия. Если человек просто работает, если человек отдается этому, получается сделать эти 2 рукопожатия. Андрей тоже писал часть музыки. Если человек не хочет это делать, или не работает, или там не развивается, тогда даже эти рукопожатия ему не помогут. Выплывет эта цепочка обстоятельств, если ты достаточно хорош. Просто в какой-то момент у тебя начинает получаться лучше. Соответственно, к тебе обращаются те люди, которые тоже делают что-то лучше. Это все постепенно притягивается.
Я познакомился с одним человеком, потом у нас была запись, потом он меня порекомендовал другому человеку, чтобы я сделал аранжировку. Потом оказалось, что это порекомендовал там Виталию Талезину и Сергею Тостолужскому, и что эти аранжировки были для Океана Эльзы. Потом я их сделал, мы познакомились и так далее, я попал в группу. Мне дали шанс, которым я воспользовался. Я вот так смотрю на это. И думаю, что шанс дают многим. Когда пришла идея, и ты далек от объекта исполнения, реализации, у тебя есть спичечный коробок, у тебя есть манжет рубахи, шариковая ручка. Рисуй. У тебя есть салфетка в кафе. Рисуй, вынимай визио, идею. На чем? Ну, на манжете рубашки. Ну, нет ничего больше. Едешь в метро. Что угодно, чем ты можешь зафиксировать свою идею. Хорошая песня, она работает даже когда она спета на диктофон, записана под гитару просто. Или фортепиано. Один инструмент нужен. Песня – это вокал и один из инструментов, на мой взгляд. Этого супер достаточно. Я вам дам один пример. Знаете песню «Я солдат» в группе «Пятница»? Значит, там есть 2 человека, 2 вокала, 1 гитара и 1 микрофон. И хит. Больше не надо. Я могу таких примеров дать 1000. Там сколько песен Боба Дилана, где вот выходит Боб Дилан, у него есть гитара, губная гармошка и песня. А остальное, оно в геометрической прогрессии дороже, но эффекта приносит меньше. Все остальное, реально, вот от шейкеров и до пульта. Раньше это, в общем, была необходима студия большая, большой пульт, там, обязательно какие-то там дорогие комбики, гитары. Сегодня, конечно, техника так развивается, что уже минимум очень маленький. Сегодня есть люди, которые делают на коленке продакшн. Поэтому, когда люди говорят, так, им же легко, у них есть деньги, они могут себе снять студию и так далее, ни у кого не было изначально денег. Более того, раньше даже не было диктофонов. Найти диктофон – это была задача. Я первые песни записывал в магнитофон. То есть, просто магнитофон, ставили кассету, писали это. Вот в качестве их исполнения я никак не сомневаюсь, потому что это уже годами проверено. На них можно положиться. Они сами слышат ошибки, которые я не слышал. И говорят, Милош, давай еще петь. Тут было нечисто. Технически, конечно, надо добиваться, надо стараться, надо делать. Это важно. Надо точить, надо шлифовать песни, надо работать над этим. Это часть той искренности и правильной отдачи, про которую я говорил 5 минут назад. Это очень красиво. Там соль. Еще раз, извини. Там нота соль не строила в 6 до конца. Потому что кто-то закрыл, кто-то открытую играл, и там был разлив. То есть, если не принципиально. В моем случае не принципиально. Я, наоборот, люблю, когда... То есть, потом просто не хочется слушать, как бы. Давайте, если вы настаиваете, давайте сделаем еще. Пожалуйста, еще дубль. Готовы? Мы готовы, да. Поехали. У меня единственная сейчас мечта, желание – это быть в мастерской. Это постоянно брать белый лист, застывать над ним на 2 секунды, потому что это очень ответственный момент, и сделать что-то. Я вот чувствую по себе, что если меня заберут в мастерскую каким-то образом, лишат ее, я выкручусь и найду уголок, который, Бог мне будет оставлять на то время, в квартире уголок, там в ванной, под унитазом. Я там буду, понимаете, я там буду что-то делать. Мне остальное неинтересно просто. В нем нет, в самой ситуации бытового нахождения или бытового функционирования нет смысла. Мысль функционирует даже при том, что ты моешь пол в казарме. Но хуже всего, когда мысль начинает думать об этом состоянии буквально. Я мою пол, пылесошу. То есть мне противно. Я варю рыбу, картошку, борщ. А кто-то скажет, так ты же мог картину. Так это же и есть картина. Я же в это время, у меня что, да? Слиток мой золотой, делал 2 работы.
А там колдовство, чудеса с этими всякими сельдереями и петрушками. И еще ты начинаешь левым полушарием думать о том, что, слушай, а не стоит ли приклеить кусок холстины, да, на картину? И по ней потом прижечь сусальное золото паяльником. Это у меня давно в планах. И инструменты куплены, кстати. Электрический прибор, и золото, и понижающий трансформатор, все есть. Но это надо сделать, ребята. Но я сейчас готовлю рагу. Решила я диплом сдать в Украинскую академию друкарства. Думаю, надо сделать в разных техниках там, таблички. Я никогда этого не делала и жутко боюсь, но беру и делаю. Там, нашла там девочку Виталину, которая помогала мне с этим. То есть на самом деле на такие вещи, на такие свои неосознанные поступки уходит много времени, но потом ты для себя такой ставишь галочку, что ура, я в этом разобралась. Ну, допустим, я разобралась, как делать мозаику, и сейчас могу, допустим, мозаикой сделать другие вещи. Я думаю, что надо браться просто за такие проекты, которые являются вот для тебя сложными. Если ты бросаешься в этот омут с головой, и ты думаешь, боже, как я буду разгребать это все, у тебя просто нет выхода, ты должна это сделать, и тогда ты посмотришь так потом назад и скажешь, круто, ну я сделала это. Наверное, самый такой был эксперимент, когда я была на 4-м, на 5-м месяце беременности. Я просто на подъемнике расписывать стену в такую неприятную погоду ноября. Это было, конечно, жестко. То есть надо было утром просто одевать максимальное количество вещей на себя, плюс не очень хорошо, куртка не застегивается. Кисточки, краска, как это все мешать, как это все работает. Не только думать о буквах, о красоте, но еще плюс куча других проблем появляется. Но все равно хочется сделать круто и не хочется делать поблажки. Хочется бежать в мастерскую, потому что ты думаешь об этом постоянно. О прорыве, о новизне, о моменте попробовать, и ох ты, елки, вот это пришло. А ты сидишь на даче и малину подвязываешь. А мастерская 25 километров до Киева. И ты с нетерпением ждешь, когда ты вернешься в Киев и попробуешь это, потому что на даче не попробуешь. Того нет, лака нет, еще чего-то нет. Вот это постоянное напряжение. И какой же ты довольный, счастливый, когда ты придумал вне мастерской прикол, он тебя жжет, второй день уже, да, твое сознание, и ты влетаешь в майстерню. И нервно начинаешь шелестеть рулонами, картонками, пластиками, красками, желая, наконец, попробовать. И начинаешь пробовать. И меняется первоначальная идея. Меняется. Материал подсказывает, как сделать эффектнее. Бывали проколы, что обвально как-то нет того эффекта. Но вот этот обвал, отсутствие эффекта, который ты ожидал, заставляет применить новый прием. 5 минут назад, которого ты даже не мог предвидеть. Это результат, который тебя ошарашивает тем, что это не то, что ты хотел, и работа заканчивается неузнаваемо.
Иногда, наоборот, ты предполагаешь одно, выходит еще круче. Либо хуже, но ну, как минимум что-то новое, того, что ты не ожидаешь. И ты думаешь, ого, крутяк. Потому что, блин, кажется, 2 колонки, ноутбук и там карта, а столько вариантов там безграничных, которых ты еще не попробовал. Ты думаешь, да все уже перепробовали, все виды записи, все виды сэмплов. Но на самом деле это не так. Много чего еще есть. Поки я там викладав, я десь разів 5 їздив за кордон, в Чехословаччину, Польщу, Німеччину, Францію навіть. За методикою. Мені цікаво було знати, як. Ну, що вся методика зводила до того, що так от чуть-чуть правіше, от чуть лівіше, тут темніше, тут світліше. Все. Всесоюзна група була художників на виставку ярмарок Лейпциг. Ця виставка ярмарка книжок була. І там і вставлялася і графіка, ілюстрації, все, і шрифти. І я попав, на моє щастя, у цій групі був Вілу Тоц, потрясаючий каліграф. Із Вільнюса був Гурскас, теж каліграф. І оце Гурскас і Тоц, і я з ними причепився, пішли ми до Капра в інститут. На чистому аркуші, якби так, це от писали. І така методика дуже крута, я все це мотав на вус. А потім вже зібрались в кабінеті ректора, щось таке, чай пили, ще щось, в общем, поговорили. Ну, Вілу, Тоц і цей Гурскас, вони користуються латиницею, тому що Прибалтика, да. А він, коли знав, що я з Києва, каже, а що ви не розвиваєте свою абетку? А я, інформації нуль. Я думаю, Москва ж робить шрифти. І я, значить, не знав, що йому відповісти. І оце мені запало. Я, коли приїхав сюди, я став вже поглиблюватись. Я запропонував, я мотаю членом вченої ради в академії, вже академія була. Згадав про Капра, все, я працював, в мене вже була абетка, варіанти були. Я запропонував на вчену раду такий проєкт «Графіка української мови». Той проєкт ухвалили на вченій раді одноголосно. І от Чебикін, ректор, каже, Василь Якович, ви знаєте, що хто подає ідею, то її виконує. І от з того 2000 року я за свою пенсію і зарплату, а я після того побачив, що без комп'ютера не обійдешся, я в 70 років став освоювати комп'ютер. Потім освоїв цю програму FontLab. І всі оці шрифти, що там ото є, я переводив у криві в FontLab. А потім якийсь такий був період, що зором мене я став сліпнути, а потім робили операцію, не вдалося, зліпили мені одне око. От, і тут ще в мене дружина захворіла. І, в общем, як така була велика перерва, бо я вже курсор не бачив на моніторі. Архаїчна дідівська технологія олівцем малювати, але мені здається, вона більш результативна і технологічна, ніж в комп'ютері. Тому що там лінію потягнув, її треба поправляти там. А тут я гумку і витер, поправив, і я зразу бачу відбиток. Спочатку я пишу олівцем, да? А потім я починаю рисувати вже. Імітація інструмента йде, тому що є навики, я знаю, на якому місці, при якому повороті перо яку дасть лінію. Така задача, розумієте? Я проникся в це білю. Шрифт – це така візуальна екологія, яка розказує, що це інша країна. От вона складна, от вона експериментальна, от вона якась не така, так в тому ж і справа. Робиться для того, щоб вона була не така. У нас була своя абетка, свої скрипторії були, де писали книжки, де друкували, у Лавриці ж друкарні були ще тоді.
треба відновити ту абетку, яка забута. Надати тій конструкції, тій графемі старовинні, надати іншу пластику, яка би відрізнялася. Оце задача, щоб ми не мали подвійного прочитання. Скажімо, мікробів не видно, так і шрифт. Його вроді не видно. Подумаєш, буковка якась там, Але він підсвідомо діє настільки, що люди звикають, то це ж одно. Коли б Україна мала свою абетку, це була б інша держава. Візуально. Тому я більше орієнтуюсь на скоропис. Повертаю з тої абетки, букву Ш, букву Т, букву Р, букву Ч, букву Ф. Поставиш паличку, це теж слов'янська. Але тут, бачиш, включена латинська. Вона красива вийшла буква. І разом з тим вона читається як Ф, і далі вже не прочитаєш. І ця теж сама. Це вже не російська Ф. Як це має виглядати, щоб вона була прийнята якоюсь частиною суспільства, чи краще всього, щоб ця держава вирішила? Хоч би оці дошки чільні поміняти на установах, починаючи від президента, на уряді, на вишах, може через художників, через користувачів. Сподобався шрифт і беруть, тим більше, якщо він вже є оцифрований, користуються потихеньку. Але цей час еволюції, він настільки довгий, що може десятки, а то і сотні років тягнутися так. Даже по чуть-чуть воплощать его, опять же, очень аргументированные идеи мы можем, и могут другие каллиграфы, которые живут и работают рядом с нами в Киеве, рядом с Софией Киевской, где зарождалась эта вся культура. Самый верный способ менять мир в лучшую сторону — это идти преподавать. Большинство людей начали заниматься каллиграфией. Ужас какой-то, не получается. Понятное дело, что не получается. Ни у кого не получается вначале. Просто кто-то отчаялся, ушел, кто-то не отчаялся, пошел дальше. І бац, через год они уже классные там. Полюбити пластику лінії, яка в свій час буде формувати об'єм. Оце задача каліграфії в першу чергу. Вкласти у штрих, у букву енергію. На швидкості чиста лінія йде, проявляється енергетика, динаміка. Це ж оці виноси лінії на білий, оці виходи вниз, вверх. Виховує дисципліну, акуратність, уміння доводити справу до кінця. Одна из самых ценных вещей преподавателя, учителя, наставника, или как бы ни называли, ментора, это то, что он тебе может сказать, что ты что-то делаешь неправильно. Сейчас многие люди показывают, как надо что-то сделать, видеоуроки и так далее, но видеоурок не может проанализировать, повторяешь ли ты это так, как надо. То есть они не только тебе сообщают какую-то информацию, они тебя еще и заставляют ее правильно усваивать, двигают как-то, подталкивают, ругают тебя, не знаю, проверяют. И учитель или наставник может быть какой-то коллега, который будет рядом. Это может быть старший брат, друг, кто угодно. Но кто-то, кто должен сказать: нет, ты это делаешь неправильно, обрати внимание на это. И при этом стараться, чтобы не просто сказать: вот смотри, этот палец сюда и этот сюда, а как-то подстегивать и направлять человека, чтобы он сам доходил до ответов, которые ему нужны. Самому можно научиться чему угодно, в принципе, но ты должен сам себе тогда стать вот этим каким-то еще надзирателем. То есть, если ты прям очень сильно хочешь, можешь найти все, что угодно сейчас в интернете и реально получить образование, без диплома, но ты можешь получить очень углубленные знания. То, что касается каллиграфии, это очень сложно. Все-таки без мастера. Можно в этом разбираться, но это гораздо сложнее будет, дольше и
смысл в том, что можно, допустим, за 2 месяца обучиться стилю письма с мастером или за полгода медленно и менее качественно без мастера. Все зависит от наставника в любом случае. Потому что вот у меня были какие-то дурацкие ситуации, которые с ними были связаны. Просто человек был такой, он отсиживал там урок, и на этом как бы он просто пережидал это время. Ну, конечно, это было совсем не по приколу. Вот. У меня племянник сейчас, ему 6 лет, он пошел в Житомир заниматься по классу барабанов. И первое, что я ему сказал, его отцу сказал, моему брату, преподаватель: слушай, ну он совсем маленький, чего я его научу? Я же даже не знаю, я с такими маленькими никогда не занимался. А ты должен, наоборот, смотивировать, ты должен научить. У меня была дипломная работа по промдизайну. Это электрический самовар. Банальная, да, достаточно тема. Я съездил в город Тулу, изучил все самовары. Но сделал свой самовар, который был похож на космический корабль. Преподаватель, увидя, что это может быть, имея связи с большими крупными заводами в Киеве, обратился в какой-то страшный завод, типа там «Красный экскаватор» или «Большевик», я не знаю, где вот это тело, серебристое тело самовара отливали специально во взрослом литейном цеху, чтобы на базе вот этого большого металлического никелем покрытого шара, я уже мог дальше, да, добавлять свои детали. То есть вот что значит внимание учителя, который... Я же не платил, я студент, у меня нет денег. Он пошел на то, что обеспечил, да, вот эту всю промышленную часть, чтобы на большом заводе исполнили вот эту модель. Это хорошая черта, говорящая о том, что наставник в этом возрасте, в специальности, наставник нужен. Так, хорошо. Вот так. Все, готовимся к следующему этапу. Нам всем нужно прекратить ставить впереди вот эту модель «я физический, я телесный», да, и мне нужно кушать, мне нужно выжить. По здоровью были большие очень испытания по здоровью. Ну, ставились очень страшные диагнозы. То, конечно, тогда все отходило в сторону. Когда тебе говорят там, про онкологию, да, говорят про страшные какие-то дела, вирусы, то ты понимаешь, что это вот только что озвучено. Семья начинает думать, бороться, да, об этом, участвовать в этом. Все понимают, что на все воля Божья. И тут желательно не упасть, не зарыдать с жалостью за свое тело. Конечно, тогда я не раздумываю над картинами, над композициями. Потому что это испытание, в котором светится финиш. Ну, все, конец. И тогда нет смысла над экспериментом очередным думать. И когда я начинал понимать, что есть жизнь другая, то физическое недомогание начиналось, как-то так, начиналось оно растворяться, слабеть. Хотя при этом медики работают. А во мне-то отношение к этой болезни поменялось. Она стала для меня явлением временным, физическим и не в моих руках, да, находящимся. Божья сила, она меня вытаскивала, вынимала в этой вере, да, что человек все-таки под Творцом, под Богом. Он все может, абсолютно все, а человек не все. И смотришь, слава Богу, все проходит, вот уже прошло много лет, все это позади. Нужно так делать, чтобы в любой момент, если твоя жизнь прекратится, чтобы тебе не было стыдно за прожитые годы. Вообще мысли о смерти — это очень такие мысли, которые, в принципе, тебя призывают к действию. Я думаю о смерти, потому что мне все вокруг напоминает. Мои родители, родители родителей, родители друзей.
Когда-то мира не будет ни песен, ни влияния. Я понимаю, что в этом мире есть много радостей, классных, позитивных. Помимо любви к человеку, это искусство. Это супер крутой дар, это классное проявление духовности, вообще человеческое проявление. Врешті-решт уже такі роки, що завтра сьогодні це ж ніхто не знає. Але єдине, що хотілося б побачити результат того, на що я поклав стільки років. А так, що ж. Запись. Я иммигрант. То есть я уехал из своей страны в другую страну, и там занимаюсь музыкой. Если бы к этому моменту, когда я учился, мои родители не видели, что я этим живу, они могли бы не согласиться меня отправить за границу. Это не так просто. Это важно точно попасть в детстве, чтобы не было так. Куда отдаем нашего Мишеньку? Мишенька, возможно, будущий был бы обалденный скрипач. Но мама сидит с бабушкой и говорит, куда давай отдаем Мишеньку? Оказывается, экономиста. На юриста, экономиста, на кого угодно. А вы с Мишенькой работали? Вы Мишеньку открывали? Вы присматривались близко-близко к Мишеньке, когда он первый раз взял кисточку. Вы купили Мишеньке маленькую клавиатурку, да, за 300 гривен, где бы он мог, да, там всего-навсего 20 нот. Попытаться песенку какую-то. Родители старались что-то уловить, что только чуть-чуть повернул голову в сторону, там, я не знаю, чего-нибудь, что меня могло заинтересовать, и сразу пытались поддержать и куда-то там направить. Поэтому отдавали все время чем-то заниматься. И мне реально везло, потому что попадались, в принципе, люди, которые меня, поддерживали, по-своему воспитывали и вдохновляли, там, может, чуть-чуть дальше ковыряться. Мне в 5 лет отдали музыкальную школу. То есть, когда чуть старше стал, мне, может, стало там чуть-чуть интересней. И мне все время хотелось попытаться самому, не просто там по нотам, а что-то такое сотворить. Хвалили и замечали, что мы там рисуем, что у нас это получается. Поэтому мы и хотели рисовать. Если бы они этого не сказали, мы бы в жизни не узнали. И не занимались бы этим. Вы смотрели с Мишенькой, как там в лесу что-то, да, растет? Слушали, как там сорока кричит? Вы занимались, Мишенькой? Нет, отдали на юриста. А почему? Сейчас это круто. Хотя страшно уважаю всех юристов, экономистов и депутатов. Но я хотел бы им другой жизни, чтобы их дома строились по их проекту, чтобы юристы играли на скрипках. Я был на 2 курсе, и появилась дочка Оксана. Подхватили родители жены эту заботу, эту опеку. А уже чуть позже, через 2,5 года, 3, уже родился сын. И тогда, учитывая, что девочка еще тоже маленькая, родители отдавали ей вроде бы основное усилие, уже сыном пришлось заниматься больше мне, нам, молодым родителям, потому что бабушка занималась девочкой. Когда у меня появились дети, когда у меня появилась семья, мне кажется, я стал более организованным и более мотивированным. То есть, когда я понимаю, что я должен быть для своих детей авторитетом, для своей жены поддержкой, конечно, меня это все мотивирует. Я больше занимаюсь, я увереннее занимаюсь музыкой, я занимаюсь качественней. Мне кажется, что я стал лучше после появления семьи. Казалось бы, там ничего не успеваешь из-за ребенка. А на самом деле
появилась больше концентрации в работе. То есть ты уже себе не позволяешь там заходить в соцсети, отвлекаться. И на самом деле это закаляет делать ту же работу в гораздо более быстрые сроки. То есть если ты сел работать, ты знаешь, что, допустим, она спит, и ты сидишь эти 2 часа без отвлечений всяких. Есть человек, которого надо кормить, гулять. Очень много обязанностей, просто куча обязанностей. Но опять же, все можно решить, не так все страшно. Абсолютно необходимо это семья. То есть семья меня делает счастливым. У меня просто появилась еще одна команда, с которой у нас время от времени джем-сейшн, и все. Мы действительно устраиваем семейный джем-сейшн, и берем музыкальные инструменты, там палочки, шейкеры какие-то, маракасы, рояль, там не рояль, а пианино, там металлофончики. У нас куча музыкальных инструментов, и шумим дома. Но на самом деле для посторонних это шум, а для нас это прекрасная музыка. Потім, коли мене запросили в Києво-Могилянську академію, я робив їм там всякі грамоти, герб зробив, той, що там на фасаді. Печатки, там, дипломи, сертифікати. А потім вже треба було робити ці хвальні книги. Це для тих, хто здавав на розвиток Києво-Могилянки. Хтось бібліотеку здавав, хтось гроші давав. Народним способом все це відновлювали. І якось зустрів я проректора, з якою мав справу там. Каже, йду на фабрику поліграфічну замовляти там якісь блокноти. Будемо записувати цих дарувальників, що дарують, на розвиток. А я бачу там якісь такі записники і кажу, невже не сором вам? Ви такі... це історичні факти, якось люди, треба їх поважати. Ви пишете просто звичайні блокноти там. Давайте зробимо книжки якісь. Я вже тоді трохи володів цією самою інтролігацією. Кришка тут з дерева натурального. Оцей весь рельєф, це все вирізано на дереві. Крім оцих бінтів, які зверху шкіра наклеєна. І ці замочки я сам роблю. Вариться із насіння льону. Спеціальний такий узвар. Десь 4 години треба кип'ятити на малому вогні. Після того він набуває такої клейкості, тоді фарба розтікається по поверхні води. А потім береться папір, вистелюється на поверхню води з фарбою, там воно висихає. Бачите, такий от форзиться. Досить трудоємка така спеціальна методика. Навіть нитки довелось фарбувати. Це 90 років, тоді з цим матеріалом була проблема. Я ще в інституті хотів це освоїти, але шкіра тоді не продавалась. Це стратегічний матеріал, не дай Боже, щоб хтось там шив чоботи чи щось. Це. Тільки в спілці можна було виписати на секцію майстрів народної це мистецтва, ті, які займаються шкірою. І через академію Києво-Могилянку виписали на Чинбарі шкіру. І я пішов там, набрав шкіри цієї. І кажу, бережіться, йдете по вулиці, якось так його несіть, бо можуть відібрати. Це були 90 роки. Я все-таки довіз ту шкіру. Там їм зробив 7 фоліантів отакої товщини в шкірі з застіпками, з тисненням, з усім. Цей блок я хотів попробувати арабської такої конструкції. Каптав дуже складно його туди. Треба заправляти, вистелювати шкіру, це все виглажувати. Оце теж я ці штуки виточував на токарному верстаті. Це робив з металу. Треба було ще позолотити їх, але в той час у мене не було таких можливостей. І тут от відкидається передній обріз. Купив Біблію, теж оправив, робив тиснення по шкірі, тут назва. Витравили орнамент на
латуні, поліровано і покрита лаком. Ну, це така особлива історія. Та ж сама технологія, це ж теж тиснення без фарби, такі ж самі форзаці, тим же способом зроблене. Гарно зроблено, що тут витримані поля, як велика книжка, тільки зменшена. Як вводиться путлярчик такий, закриває все. Требник Петра Могили. Я спочатку фарбував червоною фарбою площину цього обріза. Потім з лінолеума я вирізав такі модулі, накатував срібною цією золотою фарбою і друкував почергово. Я її не закінчив ще. Треба ще зробити. Клеїти ще треба це все. Так, все життя ні вихідних, ні відпустки. Коло лаври купив, звичайно, в картонній оправі книжку таку, псалтир. Потім я її знову ж таки повністю розібрав, розшив, потім шив спеціально на шнурах. Зробив такі от кришки серйозні. На цьому я вчився. Після того я робив у Верховну Раду цю книжку Конституцію, на якій приймають присягу президенти. Теж була така серйозна дуже робота. В любой сфере видно, что он подходит очень серьезно. То есть сейчас таких мастеров не хватает, скажем. Да? Легко люди переключаются от одного к другому. Мало специалистов, которые владеют глубоко своим делом, могут сделать это максимально качественно и все об этом знать. Особый талант и более редкий – это не навык, не умение играть на инструменте, либо знать гармонию, а это очень круто чувствовать. Лучше всех чувствовать. Потому что людям нужно всегда на уровне чувств все. Музыка, искусство вообще любое, кино. Некоторые даже не понимают этого. Некоторые говорят, ну смотри, как все круто сделано. Я сделал жирно, я сделал саунд, все там вылезано. Он не понимает, что нет чувств в этом, вообще никаких. Допустим, Макс Мартин. Он для меня большой, и для меня он крутой пример. Это очень гениальный чувак. Я уверен, он не все сейчас делает сам своими руками. Я не уверен, я знаю. У него сидят молодые ребята. Но он умеет чувствовать, и без него это все развалится, без него это не будет так выглядеть. Вот это крутой продюсер. Вот эту тему, слышишь? На фоне. Да, вот что-то такое бы сделать прикольно было. Вообще музыка это же такое, тут нету правил. Блин, это настолько все необъятно, необъяснимо, это на уровне чуда какого-то, потому что это вообще чудо, когда звучат там, знаешь, какие-то инструменты, там, какие-то басы, голос, и это все звучит каждый раз по-разному. Столько музыки, столько чувств, много разных, и это все чудо, поэтому правил к чуду вообще никаких нету. Никаких не может быть просто. Не, короткую. Да. Ты можешь целую ночь быть голодным, даже не заметить, потому что ты постоянно вау, какой звук, какой аккорд, там, типа, какая партия. Очень хотел бы делать великие вещи. Хотел бы великие песни делать, но это нелегко. Я думаю, это путь, к этому надо прийти. Это большое, великое мастерство, чтобы сделать очень просто и вечно. Долго, по крайней мере, на очень долго. Великое появляется тогда, когда божественное начало в человеке, который есть там несколько миллиардов на планете, вдруг вот это коллективное божественное начало вдруг определяет, что скульптуры Микеланджело – это величайшая эстетическая пластика. Конечно, лидерами этого определения есть люди с развитым чутьем эстетики, красоты. Но зерно, из которого это развитое чутье эстетики выросло, есть в каждом сантехнике. В каждом сантехнике. И вот это великое, это поддержали потом все люди планеты, когда специалисты с тонким чутьем сказали, это вещи чудесные, это вещи божественные. Тогда сантехник стоит, в котором есть это маленькое зерно, затурканное, да, жизнью, детством, пьянками, трудностями, чем-то еще. Да.
Это зерно говорит, не он. У него нет этого образования, он не готов культурно. Зерно говорит, да, здорово. Почему у меня много цветов в мастерской? Я же даже не притрагивался руками. Никто не притрагивался руками людей, чтобы это росло, развивалось и цвело. Я смотрю, как Бог управляет этими штуками. Какая-то шикарная логика, пластика. Нужно постоянно поддерживать вот зернышко через глаз и ухо, пение птиц, шум воды. Это я о сантехнике говорю. И именно забыть на секунду о себе. Вот сейчас у меня на даче виноград, да, активно распускает почки виноград. Но каждый день он меняется, увеличивается в размерах и очень пахнет. И это помогает мне потом в этой, ну, скажем, достаточно прагматической мастерской, да, с пластиковым полом, железными жалюзями подойти и делать что-то, да, похожее на этот распускающийся виноград. Конечно, хочется там что-то такое на века сделать. Ну, на самом деле, а что на века сделаешь? Ну, храм можно расписать, там, я не знаю, то, что всегда, в принципе, было актуально, то, что мы сейчас там, с 12 века можем увидеть, ну, что это, как правило, какие-то рукописные книги, которые, в принципе, сейчас не пишутся, или храмовая живопись. Можно там таблички для города сделать, которые там провисят полвека или век, ну, смотря какой материал будет. Можно себе не ставить высокую цель, но можно просто делать свое дело, делать, развиваться. Тебе будет уже тесно в этом. Ты будешь расти, выходить на мировой уровень. И будешь менять свою культуру таким образом. На самом деле, самая хорошая работа звукорежиссера — это когда ему не нужно сильно много вмешиваться. Это значит, что все до этого было сделано правильно и интересно, и оно работает само по себе, и поэтому ему нужно только чуть-чуть это причесывать. Получаешь конфету и делаешь из нее супер вкусную, блестящую. Но, к сожалению, так никогда не получается. Постоянно приходится что-то лепить, выдумывать и изобретать, подменять, резать, чистить, редактировать. По идее, это более техническая работа должна быть, чем у ребят, которые до этого занимались треком. У продюсеров, у музыкантов, у вокалистов. Но, конечно же, это влияет на то, насколько правильно передаются идеи, какие-то эмоции, которые заложили музыканты. Пришел и начал там что-то крутить. Крутил, потом пришел на следующий день. Не, ушел довольный. А пришел на следующий день, послушал опять. Боже мой, опять начал крутить. Опять ушел довольный. Мне все время кажется, что чему-то я еще не доучился, что-то не доделал, что-то не дополучилось у меня немножечко там. И пока что мне проще, чтобы меня останавливали. Меня окружают замечательные люди, которые, не переставая, чем-то все время делятся, там обсуждают какие-то детальки, там плагины, всякое железо, все что угодно. Потому что они искренне посвящают себя своей работе и увлечению. И мне есть постоянно чему у них учиться. Это, я считаю, одной из составляющих счастья, правда. Вот это, казалось бы, такая простая истина. И так тяжело понять, что такое счастье. Для кого-то счастье сидеть в келье, в монастыре и молиться. И никто из нас не имеет права говорить, что это не счастье. Не все люди должны быть полезны для общества. Не все люди должны иметь высокие цели и так далее. Но я об этом говорил и до того, что если уже чем-то занимаешься, занимайся этим с любовью и так, как надо. Делай вещи так, как надо. Тогда можно, может быть, добиться счастья. Ну что? Сейчас хорошо, мне нравится.
Так, давайте тогда с клавишами. На самом деле важно каждому человеку самому разобраться для себя, что это счастье. Мне все время кажется, что счастье — это когда ты успокоился. Успокоился и принял все таким, как есть на данный тот момент. То есть, по идее, тебе всего хватает, тебе все нравится, тебя все устраивает. В себе, в мире, в окружающем, я не знаю, в чем угодно. Счастье в том, чтобы ты находился в состоянии спокойствия. Ну, допустим, у меня были периоды, когда у нас совсем не было денег, но я при этом был безумно счастлив. И были периоды, когда у меня было много денег, очень много денег, и я был несчастлив. Я понимаю, что деньги необходимы, но деньги не должны быть финальной целью. Но стать богатым – это не цель. А вот заниматься успешно своим делом – это цель. Я говорил о том, что мне папа сказал: старайся зарабатывать своим делом, своей профессией. Но и профессию надо любить. Это очень важно. Многие люди забывают об этом. Выбирают профессию, исходя из того, сколько денег будут зарабатывать. И в итоге что получается? Работает год для того, чтобы 2 недели там, или месяц в году жить в свое удовольствие, а все остальное терпит. Я работаю, все время наслаждаюсь, и 2 недели просто отдыхаю от работы, потому что иногда защищается, и тоже наслаждаюсь. И это важно, потому что если посмотреть по времени, сколько люди работают, ну это там где-то сколько? 2/3 жизни или там треть жизни, неважно, да? И если это дело, которое тебе не нравится, работать тяжело. Так, ну что скажете? Спасибо, все понятно. Когда ты начинаешь свой путь, ты должен убедиться в том, что ты его любишь или можешь полюбить. Потому что, мне кажется, ужасно что-то делать через силу. Конечно же, приходилось и приходится мне делать разную музыку. Какая-то была бы мне ближе, какая-то не так близко. Но в любом случае, если ты за это берешься, нужно каким-то образом делать так, чтобы это понравилось тебе. Если тебе это нравится, то оно понравится всем остальным. Если ты от этого кайфанешь, то кайфанут и остальные. Если человек любой сделал какое-то произведение, любое искусство, и он сам не уверен, оно хорошее или нет, так почему другим это должно понравиться? Прежде всего, должно нравиться тому человеку, который это делает. Я заметила, что если мне нравится то, что я сделала, то и это одобрит заказчик. То есть какая-то связь. Когда в работу вложено время, энергия и какой-то личный анализ такой, то это тоже чувствуется. Над чем ты сидишь, то идет вообще изнутри откуда-то, то гораздо мощнее получается, и люди это чувствуют. Публику не обманешь. Если ты выходишь и так, то, что мы, музыканты, называем халтуришь, публика это чувствует. А я не знаю как, не знаю какими чувствами, но я это видел. То есть не то, что мы халтурим, но представьте, вот тур сплошной, сложный. И бывает, что сейчас 4-й день и 4-й концерт подряд, 4-й город. И музыканты просто уставшие. Выходим на сцену. Вроде как и хочется отдаваться, но не получается и так далее. И это чувствуется. Потом мы между собой так смотрим, понимаем, что так не работает. Выключаешься и отдаешься по-настоящему, и это чувствуется. К чему у тебя душа лежит, в принципе, это и есть призвание, да? Их может быть несколько. Я не хочу сказать, что, допустим, если я сейчас этим занимаюсь, что это то, чем я буду заниматься там до конца своей жизни. Я хочу себя в чем-то еще другом пробовать, конечно же. И если будет в чем-то другом получаться, то я могу переключаться между призваниями. Ну, то есть почему бы и нет? Они могут на протяжении всей жизни открываться просто. Я думаю, что не страшно, если в какой-то момент ты остановишься и поймешь, что
блин, это совершенно не мое. Занимаешься не своим делом, я не знаю, ты живешь не в том городе, встречаешься не с тем человеком, и нужна какая-то сила дать себе в этом отчет и что-то поменять. Поэтому, если с самого начала есть уверенность в том, что ты любишь свое дело, то это уже много. Все остальное зависит только от твоего усердия. Зі мною на курсі був такий Алік Жуковський. Ми їздили на практику літню. І так за день там ходимо, робимо ці нащірки, рисунки, під вечір приносиш цілий беремок. А він приносить 2-3 роботи, а то й менше. І от ми приїжджаємо після практики, а у нас така була традиція, там в академії робилась виставка. Він виставляє всі роботи завершені і нічого лишнього немає. А тут відбирає, тому що сміття. Тому це знову ж таки такий приклад, що все треба робити фундаментально, без розрахунку, що та потім доправлю, та потім наздоганю. Вообще, вот знаете, мне кажется, что в принципе, чем бы человек ни занимался, он должен к этому относиться серьезно. Не просто так, а серьезно. Когда человек работает на заводе и закручивает какие-то гайки, но эти гайки надо закрутить до конца, столько, сколько нужно. Точно так же надо относиться и к любому произведению искусства. Вот если уже что-то делаешь, так делай это лучше всего. Иначе ты просто зря тратишь время и зря проживаешь жизнь. Кожен раз робіть свою роботу так, як останній раз в житті. Що не буде часу чи випадку переробляти. Даже если вам уже далеко за 30, и все считают, что вам нужно найти работу, а вы все равно должны делать то, что подсказывает вам ваше сердце в любом случае. Это надо мне лично, то, что я делаю? Не, я хочу отдать тебе. Я тебе точно говорю, я хочу что-то закончить и отдать тебе. Надо улыбаться и говорить, как я давно у тебя не был, в Аргентине там, или в Эстонии. Я, наверное, к тебе этим летом приеду. Причем у меня уже есть жена, слушай, я приеду с ребенком и женой. Да ты ж, да, мы поедем втроем. И еще я сварил из медных проволочек такую тебе чудную штуку. Я хочу тебе ее подарить. Ну, что-то человек сделал, будучи, например, управляющим банком, да, а он что-то сделал там себе летом. Придумал какую-то штуку, заковыку, оказывается, туда можно было поставить 2 авторучки. И он это повезет в Эстонию другу. У меня мотивация. Сделай и отдай. Сделай, возьми стекло, паспорту, раму и отдай. Отдай. Після нас залишається таке. То, що ми зробили, то, що ми подарували, то, що ми якось пережили. А все інше – попіл.